Геннадий Лемензон. Нам было непросто. Нам было непросто. Нам было так трудно. Но мы покорили тебя, Мончетундра. Мы в сердце твое без страха проникли. И людям подарены город и никель. Нам было непросто, но мы не срабели. Мы Трундру дыханием своим отогрели. Мой город стоит меж красивых озер, в их нежных купается отражение гор. Здесь долго мечтают о лете зимой, а летом, уехав, все рвутся домой. Я очень люблю этот город за то, что в нем и порою холодное тепло. Громко. Наш город – наш общий дом. Дом, в котором мы живем, и который мы с тобой малой родиной знаем. Влюблены мы неспроста в заповедные места, потому что по-саамски Монче – это красота. Есть другие города, но не манит нас туда. По душе нам знамный хор, вот окрестный двор, ярких звезд, полет ночей. Над озерной волной любим мы тебя, наш город, и не нужен нам держит город гранит в ладонях, твою синюю чащу озер. Спину метис сгибает на поклоне. Перед горбом городом старшим гором. Золотой листвой посыпан. Тротуар руками набит. Курды лось здесь из бронзы отлит. В окружении деревьев стоит. И взирает на пустую с высоты своего валу. У него этой ночью криво. Так покачалось. Мой город. На севере, совсем не диком, средь круглых сопок и озер, в красивой Мончетундре тихо стоит мой город Мончегорск. Зимой снежные метели на город навевают сон. Под снегом дремлют сосны, ели, когда утихнет ветра стон. Зима проходит постепенно, и робко прибывает день. Мы рады этим переменам, встречаем солнце, гоним лень. А летом город хорошеет, надев зеленый свой наряд. Призыв на парки и аллеи нас день кустов своих манят. Сверкает золотом на солнце поутру храма купола, и с каждым днем все чище звонче звенят его колокола. От слов труд восходит слово тундра. Труд не бывает легким никогда, и не дарует легкой жизни тундра тем, кто возводит в тундре города. Но города встают и вырастают у самых ледовитых берегов, и за полярных колок уступает горячей хватке русских мужиков. Здесь день полгода длится, ночь полгода, и в свете дня, и в сполохах ночей пылают жарче всех светил природ, огни металлургических печей. Взгляни, как люди здесь некрасивы, они с огнем и вьюгами на ты. Ты упорный, добрый, мощный дух России живет и здесь, средь вечной мерзлоты. Он пред лютой стужей не никнет, навек корнями край полночный врос. Удач трудом твоим, Североникель, свети и здравствуй, город Мончегорск. Лось Мончегорске, как волны горы на пути, и дальше горы, вдоль них озерами грести, там будет город, как незаконченный узор, и как конспект, на перешейке меж озер его проспект, людьми, дающими металл, как судьбы трудный, здесь возведен на пьедестал хозяин тундры, навеки бронзово застыл, под небом стыл, весь напряжение, весь порыв, весь мощь и сила. Нам было непросто, нам было непросто, нам было так трудно, но мы покорили тебя, Мончетундра. У сердца твое без страха проник, людям подарены город и никель. Нам было непросто, но мы не срабели, мы трудно дыханием твоим отогрели.